Доброго времени суток зрителям и подписчикам моего канала. Сегодня долгожданный видос по Гранте. Вот многие спрашивали в комментах, что там с машиной, что не снимаешь. На самом деле снимать особо нечего было. Все работает в машине нормально, без каких-либо глюков, за исключением одного вот косяка с шумящим тросом заднего тормоза ручного. Но это я сейчас чуть попозже покажу, как я это пофиксил. Я уже пофиксил, но снимать не стал, потому что просто вот для теста не знал, поможет, не поможет. Сейчас чуть позже залезем под машину, я вам покажу, поделюсь своим способом, как сделать трос заднего ручника тихим. Вот, собственно, и все. В остальном все в машине идеально работает, все супер, ничего не глючит, ничего не сломалось. Вот пробег вы можете видеть сейчас на одометре, все в порядке. То, что там мне писали, что у тебя там актуаторы заскрипят, еще что-то, ничего нет. АМТ работает идеально, в общем, все хорошо. Сегодня я меняю масло между ТО, то есть вот получается машина прошла у меня 6000, менял я масло на 2500. Соответственно, обычно я катаюсь где-то 7500, потом меняю. Ну вот у меня уже скоро в июле будет ТО уже официальное, гарантийное, на которое надо ехать, поэтому я решил поменять чуть-чуть пораньше, чтобы свежее масло немножко покатать. Ну и опять же, вот эта вот первая десятка, она обычно считается такой, грубо говоря, обкаточно-притирочной, поэтому хуже не будет. В общем, сменю сейчас масло. Значит, что по поводу расхода масла? Тут очень интересный момент получается. Вот сейчас я вставлю фотку со щупом. Машина даже сейчас немножечко назад наклонена, но совсем чуть-чуть. Ну там плюс-минус миллиметр, грубо говоря, на щупе будет. Но суть в том, что когда мне поменяли масло у дилера на 2500, оно было залито по отметку максимум. И вот всю зиму, пока я ездил, оно никуда вообще не дергалось. То есть стояло на месте. И вот эти вот 4000, что я накатал за зиму, уровень всегда стоял на одном месте, то есть по максимуму. Соответственно, ездил я в городе в рамках правил, аккуратно, это до 80 км в час, не превышая, резко не стартуя. В общем, двигатель работал в диапазоне где-то до 3-3,5 оборотов. Сейчас же я стал ездить уже на дачу по трассе, но вот кто видел мое видео про тест АМТ на трассе, тот знает, что я люблю крутить двигатель в отсечку, всегда педаль в пол, местами иду 160, и в общем-то вот сейчас за последние там вот эти вот плюс-минус пару тысяч чуть-чуть уровень подупал. Ну, может быть, грамм 100 или 200 ушло масла. Не знаю, с чем это связано. То ли с моей быстрой ездой, то ли, может быть, масло уже подустало. Оно, кстати говоря, потемнело. То есть пока вот светлое было, оно стояло. В общем, поменяю я его сейчас, посмотрю обязательно. Был до этого залит у меня Shell Helix 5V40. Сейчас я попробую Газпром нефть залить и посмотрю, как будет держаться уровень. Но опять же, не буду менять своего стиля езды. Также хотел бы продемонстрировать расход автомобиля на данный момент. Сейчас вот у нас карантин, и дороги, в принципе, свободные. Я уже вторую неделю катаюсь, поскольку я работаю и никак не могу сидеть на самоизоляции. И расход у меня получается, смотрите, вот такой вот. 6,9 литров на сотню. Это вот 2 недели расхода, город плюс трасса. Соответственно, давайте посмотрим остальные параметры. Средняя скорость получается 51 км в час. Так, уровень нам не надо. Пробег 929 километров я прошел. Ну и время, которое я ездил эти километры, получается 18 часов с момента обнуления. В общем-то, опять же повторюсь, езжу я в городе в рамках правил, то есть до 80 км в час, ну а на трассе топлю на все деньги. Вот такой вот расход получается с коробкой АМТ с 16-клапанным двигателем. Почти как на Ваге, на TSI и DSG,
только раза в 3, наверное, дешевле все это дело стоит. Но я имею в виду сам автомобиль и коробка. Поэтому думайте, выбирайте. Лично мне кажется, что четырехступенчатый гидротрансформаторный автомат в гарантии нахрен не нужен. Вот, по-моему, идеальная коробка на все случаи жизни. Также дополнительно покажу счетчик среднего расхода топлива на приборке. Вот это у меня получается расход за вот этот вот весь пробег 8500. Я ни разу не сбрасывал, значит, эти показания с покупки автомобиля. То есть это вот все пробки, все трассы, весь город. Вот все, что получилось за все время жизни. Почти уже скоро год будет автомобилю. Соответственно, можете сделать выводы о экономичности данного двигателя и данной коробки передач. В качестве рекомендации по маслу, вот из своего опыта хочу что сказать. Перешел я на Газпромнефть, хотя я люблю и Лукойл, на самом деле, на нем катаюсь. Но вот в Газпромнефти мне что нравится, у них есть вот этот вот проверочный код, но можно всегда масло проверить на подделку, в отличие от Лукойла. И мановские фильтры сейчас пошли тоже с проверочным кодом, очень удобно. И вот не рекламы ради, а просто скажу, что в магазине BB, кто знает, в Питере, такой вот комплект ТО стоит всего там 1,5 рубля. То есть, в принципе, ни о чем. Все оригинальное можете брать, нет смысла переплачивать на официальных заправках той же Газпромнефти, где только масло будет стоить 1,5 или 1600 рублей. В общем, вот как-то так. Катался я на нем на Приоре, вообще никаких проблем с этим маслом не вижу. Отличное масло для 16-клапанного вазовского двигателя. Ну вот что касается троса ручного тормоза в гарантии FL, во-первых, сразу хочу обрадовать всех владельцев именно FL-версии, потому что здесь поменяли кронштейн, в отличие от старых версий Калины, Гранд, и теперь трос никак не натирает кузов. То есть я вот, допустим, когда об этой проблеме узнал, стал читать драйв, у людей там и кузов натирает, и коррозия начинается. Ну просто жесть. Здесь же такого нету, за что спасибо АвтоВАЗу, но тем не менее вот этот вонючий мерзкий скрип, он выносит мозг владельцу. Скрип появляется конкретно вот в этом месте, ну с той стороны, с того борта то же самое, значит здесь вот трос гуляет, получается, в этом креплении свободно, в этом крюке. И, соответственно, со временем начинает пищать, как старая телега. Что я сделал? Я просто тупо взял сюда, навалил герметика, причем таким образом, чтобы он попал внутрь вот крюка и троса. И вот уже вторую неделю катаюсь с тишиной. То есть способ, конечно, дебильный, очень простой, но тем не менее рабочий. Я сначала даже не стал снимать, а просто так на пробу сделал, посмотреть, что же будет. И вот получилось. Поэтому делюсь с вами. Чтобы там, не знаю, не загибать ничего молотком, не стучать, можно воспользоваться вот таким вот простым способом. Сейчас я фоточку герметика приложу и, в общем-то, вот так вот победить. Не знаю, правда, насколько, думаю, что, наверное, временно, но, тем не менее, просто легко и дешево вот эту вот проблему и ездить в тишине. Сейчас же из всех звуков, что я слышу, это плеск бензина в баке, ну и работу, собственно, подвески и шины. Вот и, в общем-то, и вся доработка по поводу скрипящих тросов заднего тормоза.